наши контакты в образовательной сфере позволяют в том числе сформировать хороший задел для урегулирования чувствительных вопросов трудовой миграции. Как известно, на территории России трудится довольно значительная часть граждан Таджикистана. И учитывая, что в условиях коронавируса повышаются риски, связанные с пребыванием большого количества иностранных граждан, мы особенно заинтересованы в обеспечении безопасности и правопорядка в сфере миграции. Настроены на то, чтобы таджикские работники трудились легально, с соблюдением всех норм и требований российского законодательства, и в то же время, чтобы их права в России были максимально защищены. Отмечу, что ведется масштабная работа по модернизации правовых режимов временного пребывания и постоянного проживания в России иностранных граждан. В перспективе будет скорректирован порядок привлечения иностранных граждан трудовой деятельности. Появятся новые удобные, безопасные цифровые сервисы для иностранных работников. Я думаю, что граждане Таджикистана, активно использующие электронные паспорта вместо бумажных, по достоинству оценят эти нововведения. Важным шагом может стать и организация центров подготовки трудовых мигрантов в Таджикистане, обучение их русскому языку, основам российского законодательства. Задачу парламентариев я вижу в том, чтобы проработать на законодательном уровне все аспекты миграции, включая защиту прав тех, кто приезжает работать в Россию. И я уверена, что наши общие усилия позволят выработать согласованные подходы. Конечно, есть между Россией и Таджикистаном нет никаких неразрешимых проблем. Они, если возникают, то решаются в рабочем порядке. Мы обсуждали и ситуацию со школами. Я бы просила вас, уважаемый коллега, обратить внимание на реконструкцию Русского драматического театра имени Маяковского в Душанбе. Мы готовы здесь вместе с вами поработать. Очень хотелось бы, чтобы такой прославленный театр имел достойную площадку для своей работы. Уважаемый господин Рустами Эмомали, уважаемые коллеги, безусловно, тем для обсуждения у нас огромное количество. Я затронула лишь некоторые из них, но не сомневаюсь, что сегодня мы сможем предметно, открыто, честно, как мы всегда это делаем, поговорить обо всех направлениях нашего сотрудничества, выйти на конкретные решения во имя укрепления дружбы наших стран, наших народов. В заключение хотела бы процитировать великого классика Фирдауси: «Когда дружны два брата, в их руках и от горы останется лишь прах». Я полностью согласна с этой мыслью, предлагаю ее, может быть, взять в качестве такого девиза с одним лишь исключением. Наша работа должна быть направлена исключительно на созидание. И для этого у нас есть все. Хочу пожелать всем участникам форума, нам вместе, новых успехов и достижений на благо наших граждан и процветания наших стран. Благодарю вас за внимание. Рахмати Калон.